Всем привет, друзья! С вами канал IMFab. Сегодня будем делать монтаж печки из вот таких вот кирпичиков. Основанием у нас будет вот такие вот плиты. Собственно, оклеивать я буду на фасадную штукатурку. Для этого нам понадобится вода и вот такая вот черепка. Так, первое, что хочу сказать, у меня здесь кирпичики есть старого залива, то есть они уже высохли, и свежие. Я делал недавно пробную такую работу, просто попробовать, как этот материал себя будет вести. И там, где кирпич максимально уже высох, в него слишком много, сильно впитывается влага из раствора, и слишком хрупкая смесь получается. Поэтому необходимо вот таким образом всегда будет смачивать наши кирпичики. Так, ну чего? Для начала что хочу сказать. Не велите казнить за то, что такая у меня кривая вся печка получилась. Неудачно я выбрал смесь для клея, потому что маленький, песчаный такой раствор здесь. Надо было что-то другое придумывать, но хотелось как-то поскорее это все сделать, просто потестировать, так чисто для интереса. И получалось, что где-то камушков маленьких не было. Шовчик тоненький, где-то попадались камни, не вдавить было, начинаешь пристукивать, нижние как-то выдавливаются. Ну и, в общем, такая вот косо-криво, уровень здесь как-то, плоскость везде гуляет. Ну не суть. Я думаю, что для нормальных каменщиков это не будет какой-то проблемой. Хоть я повторюсь, кирпичики и маленькие, также у нас набор есть именно для печных вот таких изделий. Там побольше кирпичи. Но, как бы, по сути, можно и с такой побаловаться, поиграться, что-то такое интересное сделать. Здесь балка перекрытия намудрил, просто вот деревянный вот этот вот элемент сюда вставил, и как бы тут, естественно, шовчики гуляли. Здесь кирпичики с другой формой использовались. Изначально у меня немножко видоизмененный вариант был здесь вот по верхней части, но когда я закончил, печку стал здесь вычищать, и труба у меня просто вот здесь лопнула, обрушилась и все развалилось. Время уже было позднее, я так вот на скорую руку вот собрал так, как собрал. Здесь, кстати, у меня уже приноровился, так скажем, шовчик более или менее, такая и порядовка более-менее нормальная. Нагрязнил, конечно, напакостил, можно это все почистить, там лаком покрыть для красоты. Но я что-то так прикинул, что здесь не на чем красоту заводить, не на чем и незачем. Так что, чего, сейчас если она запыхтит, задымит, просто отдам ее сыну на даче, будет баловаться.
что-нибудь может там коптить, жарить, сосиндосы какие-нибудь. Ну, вот такой мой первый пробный вариант. Я надеюсь, что выводы я определенные сделал. Кстати, есть у нас еще одна идея, как шовчики делать одинакового размера, чтобы все было ровненько. Но об этом будет в следующих роликах, поэтому подписывайтесь на канал обязательно, если вам интересна эта тематика. Ну и получается, чего там, за 2, ну, может 3 вечера, грубо говоря, я ее собрал. Не особо я там как-то торопился. Если бы изначально у меня какой-то еще макет был бы с расположением, что где, а здесь такая полнейшая импровизация. В общем, сейчас будем смотреть, будет она работать у нас или нет. Что, давайте поджигать.